Ну я им всем покажу. Я им покажу. Профессор Маздаев метался по кабинету, словно разъяренный лев. Он рвал бумаги, рвал на себе волосы, разламывал и топтал ногами компакт-диски. Не в Нобелевке дело, как в таковой, в справедливости. Как могли отметить какого-то выскочку, а не его труд, подымающий человечество на новую ступень? Но он им покажет. Он им всем покажет. Устроит вот здесь, у себя в квартире, небольшой термоядерный взрыв. Эдак в парочку гигатон. И если вы не оценили, и если не поняли... Теперь Маврогений Маврадиевич по кабинету уже не метался. Он ходил быстро, обдумывал поставленную задачу. В процессе этого обдумывания профессор выглянул в окно. Было начало лета. Чирикала птичья мелюзга. На лавочке сидела симпатичная блондинка и ела мороженое. Маврогений Маврадиевич поглазел на ее пышный бюст и передумал губить себя и человечество тоже. Он сделает его счастливым, подарит исполнение желаний. Правда, всего лишь в материальной сфере, но и это уже немало. Сколько проблем, веками напрягавших человечество, будут решены. Исчезнет нехватка ресурсов, дефицит товаров. В прошлое канут войны и терроризм, ибо нечего будет делить. А как замечательно будет путешествовать! Не нужно брать с собой тяжеленные чемоданы, тащить множество вещей, из которых не все потом понадобятся. Достаточно взять одну, изобретенную им, Маврогением Маздаевым, волшебную палочку. Пошел дождь, пожелал зонтик, взмахнул палочкой и пожалуйста. Идея созрела быстро. Уже спустя пару часов профессор решил задачу в общем виде. В конкретике же, в технических вопросах он был не силен. Настроение Маврогения Маврадиевича стало портиться. Тут он вспомнил. Кубарь. Ли Кубарь. Вот кто ему поможет. Некогда товарищ по студенческим шалостям. Ученик самого Карпицына. Человек с практической хваткой. Ну что же... Кубарь закончил просматривать бумаги. Думаю, я это смогу сделать. Не завтра, конечно. Месяца через 2 позвони. Они поговорили еще немного, и Ли уехал. Дни для Маврогения Маврадиевича тянулись медленно. Сны были тревожны. То терял он дар речи и способность мыслить, и окруженный врагами, кубарями в доспехах, не мог произнести нужного заклинания. То на него внезапно падала тарелка, и палочку забирали инопланетяне. После одной из таких ночей Маздаев позвонил бывшему сокурснику. «Все готово!» Давясь хохотом, ответил Кубарь. «Уже неделю, наверное». «Работает?» С замиранием спросил Маздаев. «Не знаю», — хохотнул Кубарь. «Ты ждал меня?» «Конечно!» «Спасибо», — растроганно сказал Маздаев. «Ты настоящий товарищ. Так я могу ее забрать?» Маврогений Маврадиевич так спешил, что пару раз был остановлен гаишниками. Но что мелочиться, когда такие перспективы? Кубарь в синем рабочем халате и рукавицах уже ждал его у заводских ворот. «Давай!» Маздаев протянул руку через окошко машины. Кубарь снова хохотнул. «Забирай! Пропуск тебе уже выписан!» Всю дорогу до специального цеха, куда по словам Ли они направлялись, профессор задавал множество вопросов, но Кубарь и не отвечал неопределенно, и не смеялся, хлопая себя по пузу. Но вот уже и цель. Цех специального
и экспериментального назначения. Профессор увидел сваленную кучу каких-то деталей. Неподалеку работал компрессор. На здоровенном, гладко обструганном бревне сидели рабочие и курили. «Мужики!» — обратился к ним Кубарь. «Слезай с палочки! Хозяин пришел!» Но... Маздаев смотрел огромными, как у инопланетянина, глазами. Но почему? Почему она такая большая? 5 метров. Точнее, 4 с чем-то. Это наименьшая длина, при которой твоя штука будет работать. Но... Ухватился за соломинку Маздаев. Может, можно будет как-то уменьшить? Кубарь помотал головой. Так, ты забираешь свой волшебный дрын, или будем пилить его на дровишке? Если тебе понравилась эта история «Не бжи мой голос», не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.